Не надо тебя обмануть. Есть британская программа. Потому что британцы в это вложили деньги, британцы этим занимались серьезно, британцы обеспечивают наведение, британцы занимаются всей разработкой. Это их прямая зона ответственности, о чем они сами многократно рассуждали. Британцы возвращаются к традиционной для них практике пиратства. И Малек с Будановым такие, э, э, а как же ну, ж наши разработки, наши инженеры, мы запускаем, мы планируем. Причем тут вообще британцы, Вася? Нет никакого теневого флота России. Ні, звичайно, міністр населено діл Російської Федерації многократно обращав німа такого юридичного терміну. не... а вам цікаві юридичні терміни. Підкажіть, будь ласка, а де в російському законодавстві юридичний термін спеціальна воєнна операція? Може ви його вигадали, аби дії вашої влади не підпадали під статтю вашого ж кримінального кодексу розв'язування агресивної війни? Тобто, виходить, що юридичного терміну тіньовий флот не існує і він потрібен. с приводу СВО не потребно. Теневой, не теневой, как угодно придумайте. Юридически такого термина не существует. Вопрос, с кем делается страховка, с одним из известных британских брокеров или с другими страховыми компаниями. Море абсолютно прозрачно. Тот факт, что на суда, идущие под иностранными флагами, не российскими, была совершена, и на себя взяли ответственность якобы украинские, но, по сути, британо-украинские службы. В экономических водах страны НАТО Турции. показывает, что мы возвращаемся в эпоху пиратства. Да не пираты мы, а корсары. Корсары отличаются от від пиратов тем, что они атакуют исключительно корабли Украин про таких они воюют же не турецкий флот атаковали хотя близо там там какая-то неувязочка вышла ну и танкер который заходил однажды в российский порт тонет у побережья Сенегала причем этот нефтяной танкер МТ Мерсин принадлежит турецкой компании а ходит под флагом Панамы то есть прямого отношения к России не имеет но если Украина начала теракты уже осуществлять у берегов Сенегала это конечно уже выходит за любые международные рамки ну по первых атаку самой нацей танкер Ціно в Києві не підтвердили. По-друге, як ми почули, все ж таки він не турецький, а панамський. Під панамським прапором просто кузив російську нафту. Ну а по третє, де Україна, а де Сенегал? Може, там знову хтось озброєв і вони там джазу дають І